Сейчас ситуация ухудшается и ухудшается она с каждым днем. Во-первых, мы имеем системный кризис, системный кризис в банковской системе. Вот такая вот тавтология. Да, мы имеем системный кризис, мы имеем вот далеко ходить не надо, у нас вот у меня есть некоторые цифры и факты, которые я захватил с собой. Сегодня заседала одна из временных комиссий. По вопросам реформирования банковской системы Громадской Рады НБУ, вот, и мне прислали, как члену этой комиссии, прислали соответствующую справочку о том, в каком состоянии у нас банковская система, что происходит и, собственно говоря, к чему приводят вот эти вот рывки, непонятные абсолютно с точки зрения руководства системой и процессом, рывки НБУ. Да? Вот у нас было постановление, соответственно, и закон был о постепенном повышении уставного капитала. И вдруг 5.02 Национальный банк принимает постанову, где резко сокращает сроки. Ну, понимаете, деньги, особенно в период кризиса, их из кармана не вынешь. Их надо где-то достать. То есть люди, которые подписывали соответствующие графики наращивания капитала, они исходили из какого-то бизнеса. То есть, как и каждое предприятие, банк это бизнес. И сказать, что у тебя сейчас на три с половиной года сократился срок капитализации, это значит буквально сказать, что тебе чуть ли не завтра надо либо это увеличить, либо это сократить. Но не надо забывать, что 40 или 50 банков, которые подпадут под эту постанову, это банки, в которых есть сбережения наших вкладчиков. Это банки, в которых есть счета наших предпринимателей. То есть банковская система становится абсолютно непредсказуемой. С нынешним Нацбанком она полностью непредсказуема. Еще недавно мы имели 8 системообразующих банков. Сейчас у нас осталось их уже 3. Приват, Укрекс и В связи с чем? Как? Почему? Либо у нас такой кризис, что у нас вообще скоро три банка останется. Потом вот, призывы Национального банка о том, что маленькие банки должны, сами уже надо им подумать над тем, чтобы самоликвидироваться. Ну вот такое отношение к руководимой системе, оно ни к чему хорошему не приводит. И вы понимаете, оно влияет прежде всего на экономику, на стабильность экономики и, соответственно, на курс гривны. От этого никто...